Клян, скажи мне, пожалуйста, только честно, ты новости внимательно читал? Ну то пиди еще раз перечитай. Ну потому что я в жизни не поверю, что про это никто ни слова даже не написал. Ну ты что, ну такие события. Здрасте. Иди, шукай, шукай, а я, ну, может, давайте попытаюсь своими словами как-то пересказать. Короче, дивіться, мы вчера с Каляном вот такую тараньку купили, прикинь, не, вот такую. Да вонючу! Так от, ну, коротше, ми її за вечір всю з пивом і стоптали. І що, про це ніхто взагалі нічого не написав, Коля? Странно, як то. Ну а про що ж вони тоді в своїх газетах там пишуть? Не слышал о каких-то откликах. Лавров отметил необычную реакцию Запада на испытания Буревестника. Лавров, все страны резко притихли после испытаний России ракеты Буревестник. Все страны резко притихли и не выдают абсолютно никакой реакции после испытаний России дальнобойной ракеты Буревестник. Об этом заявил глава МИД РФ Сергей Лавров. Так может, той ваш Буревестник, это что-то типа нашей Таранки на якуб всем тупо насрать вообще. Ну, я понимаю, что сравнения не совсем корректны, Бо наша таранька, в отличие от вашего буревестника, ну, она таки существует, и мы нею весь мир еще не завоняли. Так что я не знаю, что это какие-то другие объяснения, что весь мир настолько наплевательски поставился до этого вашего очередного аналога говнета. Наша триада. Орешник, буревестники Посейдон заставили Запад аниметь. Так вот, что они все мовчат. Оказывается, они все анимели от шока. Чули? Вот слышали? Третий день по всему миру тишина. Идите, Лаврова, разбудите, нехай порадуется. Ваша вторая армия мира уже не повод для насмешек. А, или а, что, подожди. Я, кажется, э, слова в предложении неправильно расставил. Повод для насмешек ваша уже не вторая армия мира. Вот так правильно. Буревестники Посейдон сделали Россию сильнее всех картополов. Глава Комитета Госдумы по обороне заявил, что новые виды вооружений обеспечивают России уникальное преимущество. Запад, по его словам, отреагировал тревожно. В смысле тревожно? Никак же не отреагировал. Ну, это от, когда Изольда Филипповна да, с новой прической такая приходит, такая рисуется, а мы с кальном на это вообще никак не, не реагируем. Так она обижаться сразу такая. а мы можем объяснять это все своей тревожностью, да? Изольда Филимона. Ну, вы теперь всех сильней. Ну, ну я не знаю, в чем логика. У русских это что-то логично. Неожиданный удар. Путин шокировал весь мир. Ответа нет. У Запада лишь потемнело в глазах. Российский ответ на санкции Запада вызвал шок и недоумение у западных стран и даже у Китая. Ты что, -то, ну вы уже давайте как-то определяйтесь, а? Ну, ответа нет или ответа есть? Бо нельзя одновременно утверждать, что... Вас ніхто не помічає, що ви всіх напугали? І при чому тут Китай? Він-то хоч над вами там не потішається, ні. Він що-то замітив? Стратегічна ініціатива на стороні Москви. В Китаї восхитились, як Росія обескуражила Запад. Раньше болгари там всякої нікому не потрібної фігньої восхищались. Тепер китайці. Я навіть як-то не знаю, поздравлять вас цим або наоборот, як завжди чмирить. Ви самі то що хотіли показати вот этим своїм фейковим величієм? Утін заявив, що ракети Сармат скоро встануть на бойове дежурство. Два роки тому, аби їх постановки на дежурство вже атрапортували. Понял. зря спросив. Я просто завжди забуваю, що для них будь-який випрос це ну повод в пусту щоки лишний раз понадувати. При цьому вони забувають, що вчора вони ще більші щоки надували. А, а потім удивляється, чо всім на їхні оті всі надувательства тупо насрать. Та тому що ви задолбали уже всіх своїми цими понтами. На Вас уже всі дипляться їх нагамно, яке то пусть посмотрят. Путин заявил о присутствии корабля НАТО в зоне испытаний «Буревестника». По словам Путина, по дальности полета «Буревестник» превзошел другие ракетные системы. Думаю, убедиться в этом смогли и зарубежные специалисты, поскольку в зоне и во время проведения испытаний «Буревестника» 21 октября постоянно находился натовский разведывательный корабль. Мы не мешали его работе. Пусть посмотрят, сказал он. А там было на что дивиться? Да? А чего же тогда там все в панике не поразбегались? А, я уже вспомнил. Они же анимели от страха. То, ну, вы не перестарались, не? Ну, вот как они в состоянии этого, свого... а не менее, как они пойдут капитуляции у вас просить? Володин, Западу придется с поклонами идти к Путину из-за Посейдона. Запад должен готовиться с поклонами идти к президенту и верховному главнокомандующему РФ Владимиру Путину, чтобы Россия не использовала подводный аппарат Посейдон с ядерной энергоустановкой. Об этом заявил председатель Госдумы Вячеслав Володин в ходе пленарного заседания. Сейчас, э, Колян, а ну, выглядят за ворота, идут, не? А так а что они тянут? Это они настолько всрали, что даже на поклон до вас пить боятся, да? Ну скажите им там, что вы добры, что, что ну, солдат ребенка не обидит, может их попустить. Ну та, что было их так пугать. Политолог раскрыл, как буревестники Посейдон заставили Трампа притихнуть. Трампа притихнуть? А что, есть в всем мире какие-то средства, Який цьому пустамелі може рота заткнути? Та він і книс свою ахінею, яку -то так і несе і далі. І судя по вашим же істерикам, він то вас якраз почув і навіть отреагував. І хто після цього більше всрався? США провели плановые испытания межконтинентальной ракеты Минитмен-3. Соединенные Штаты в среду провели плановый испытательный пуск невооруженной межконтинентальной баллистической ракеты Минитмен-3 в районе Тихого океана, сообщило американское командование глобального удара. И вот тут произошло все то, что было только что описано выше. Страх, шок, оцепенение, анимение, типа, як, як они могли. Причем, они же, в отличие от русских, реально какую-то ракету запустили, а они там просто пальцами по воде поводили типа стоп так мы так не договаривались, это ж мы должны были вас напугать, а не вы нас Путин показал спектакль для Трампа. В Совбезе обсудили возможность возобновления ядерных испытаний в России. Владимир Путин в среду днем принял участие в тщательно срежиссированном совещании Совета безопасности России. По его итогам президент поручил МИД, Минобороны и спецслужбам России внести предложение о возможном начале работ по подготовке испытания ядерного оружия. Адресатом этого представления был Дональд Трамп, который сначала отмахнулся от предыдущих ядерных намеков российского президента, а потом дал странное поручение возобновить ядерные испытания. Наблюдатели до до сих пор не могут понять, что конкретно имел в виду американский президент. А ваши наблюдатели, отцы, они что, впервые Трампа наблюдали, да? Ты сам понятия никогда никакого не имеет, что он там вообще вслух несет, а на следующий день вообще несет что-то совершенно противоположное. Но мне так потешло это их искреннее удивление, типа, а... а, а что это американцы такие вдруг задумали так? Чего они? Как им не стыдно? Шойгу, планы США по ядерным испытаниям не совсем понятны. На основе анализа всех этих высказываний и всех этих заявлений нам не совсем понятны дальнейшие действия и шаги США в части проведения или не проведения испытаний ядерного оружия, сказал Шойгу на оперативном совещании с постоянными членами Совета безопасности РФ, собранного российским лидером Владимиром Путиным. Пытающий раз их кто всрался. Не то или кто сам же запустил эту всю процедуру мирения фейковыми письками, І тут же виявив, що в американців, в от них, вона точно є. І вони її, ну, можна сказати, так, пред'єднані. І вони тут же давай устраивають якусь показуху, а ми зараз тут та же свою виростемо, а то ну, мало що ви своєю нам тут тепер зробите. Министр обороны России предложил Путину начать подготовку к ядерным испытаниям. Президент поручил собрать дополнительную информацию. Министр обороны РФ Андрей Белоусов во время заседания Совбеза предложил Владимиру Путину немедленно начать подготовку к полномасштабному испытанию ядерного оружия на архипелаге «Новая земля», сообщает пресс-служба Кремля. Владимир Путин не ответил на это согласием, а предложил главам МИД, Минобороны и спецслужб собрать дополнительную информацию о планах США по ядерным испытаниям и внести согласованные предложение о возможном начале работ по подготовке подготовки испытаний ядерного оружия. И все? Так какие то вы бачите, ну, вообще позор. Вы же сами первые начали быковать, а сейчас такие, не-не, не, давайте для начала поймем, что там американцы вообще имеют в виду, соберем информацию, а, то сейчас опять как обосремся, вот так, да, опять какие-то мультик нарисуем, а американцы ты настоящую какую-то бомбу вытянут, и, и как потом прикажете их пугать? Так что, ну, я, знаете, как раз тут больше за то, чтобы все им патенты на что-то, да, вообще-то спромоглись. А желательно, чтобы включилось по полной. Я как то совок, когда ты влез в гонку вооружений, получил от Рейгана в ответку проект «Звездных войн», на яком у совка пупок то как раз и развязался. Так что, давай, Россия, давай, Борзе еще. Давай, вытяни еще какие-нибудь, придумай аналогов. Нет, такие у американцев опять окажется довшим. А вы, вам ничего не надо делать. Сидите дальше с такими же самыми кислыми постными лицами. Русская пропаганда решит, что вы опять как-то онемели от страха. И сама себе случайно харакири это там и сделает.